Жизнь так многогранна и гармонична. Она такая интересная и яркая, быстрая, даже порой кажется неуловимой. Бывает, я смотрю на тебя и до сих пор не верю, что мы смогли найти друг друга. Помню, как ты пригласил в кино, как смущался, а уж как я. Даша, ты нежная и заботливая, понимающая. Иногда мне кажется, что ты читаешь мои мысли. Ты даешь мне уверенность в завтрашнем дне. Ты всегда поддерживаешь меня, даже в самых неосуществимых идеях. Время проходит, а мы все с тем же трепетом строим нашу семью. Ты все так же смотришь на меня с восхищением. Оберегаешь от них невзгод, нежно, как родную дочку. Тому, какие мы сейчас, мы обязаны нашим родителям. Спасибо за все тепло в ваших сердцах, которое вы передали нам. За характер и воспитание, которые вы в нас вложили. Папа, ты для меня пример мужественности и стойкости. Ты научил меня принимать мужские решения. За это я благодарен тебе. Мама, в каких ситуациях я не оказывался, я всегда чувствовал твое понимание и поддержку. папа. Ты всегда знаешь, чего хочешь и с легкостью достигаешь цели. У тебя отличное чувство юмора. Мама, моя славная, милая мама, ты научила меня быть спокойной и рассудительной. Научила смотреть широко, научила гармонии и мудрости. Чем старше я становлюсь, тем все чаще повторяю. Мама же говорила, Спасибо вам за вашу дружбу и любовь. У нас было счастливое детство. Спасибо за поддержку и любовь, вложенные в создание нашей семьи. Спасибо за подаренную жизнь.